Так, ну вот, поскольку, короче, стрим не удалось запустить, потому что и с интернетом беда, мы будем, короче, комментировать услуги. Это у нас Андрей, у нас два канала, может, как горело. Ну, в принципе, еще проблемы с МЦА. МЦА, что это будем отправить, будем другие перекидывать. Так что посмотрим по ситуации. Подойдет. Один у нас пришел, еще осталось 3 штуки. И срезаем это все дело по полю. Ножницами не рекомендую это делать, лучше все делать кусочками. Нет, логично, кусочек делать. И что касательно пайки, паяйте относительно аккуратно и самое главное не перегрузите. Да, температура на паяльнике 390 градусов. Как бы максимально аккуратно это все делается. С тем расчетом, чтобы нам бить это не. Зажали. Так нам будет проще припаять. Вот таким образом мы все это делаем. Фиксируем его и начинаем паять.
нас один канал припаян. И таким вот образом все пропаяно. Потом у нас идет левый канал, либо правый, смотря с какой стороны смотреть. 717. Вот таким же простым способом мы все это фиксируем. Все, то есть ножки загнаны, все зафиксировано, и нам удобно паять в данном случае.